Всем привет! Сегодня мы поговорим о люфтах в продольной и поперечной подаче станка. Станок идет с люфтами изначально, даже на новом приводе, то есть это вот у меня уже старый, это старый поработавший, это новый комплект я взял для фрезерной оснастки. Ну, по срокам не новый, но он мало поработавший, не износившийся. То есть вот на новом приводе люфт идет от 2 деления 8 соток. Это чисто люфт в зацеплении резьбы. Здесь все плотно. Маховик сидит плотно на оси. На оси не люфтит. То есть тут люфт только в зацеплении резьбы. Здесь ну вот, ну да, ну не 2, 1,5 деления, то есть 6 соток на поперечной. И 2 на продольной. Еще раз для наглядности крупным планом. Вот. Вот 2 деления. Ось работает. 2 деления. 8 соток. Это новое, не разбитое. А вот что мы имеем после полугода активной работы. На поперечной подаче люфт почти 2 десятки. А на продольной подаче тут люфт еще больше, потому что я поменял длина вала в стандартном исполнении вот такая. Он, считай, на 4 сантиметра не достает. Здесь я нашел шпильку с левой резьбой и сделал длинный вал для установки привода. Вот такого вида у меня привод с гибкой муфтой. То есть он ставится и работает уже в автоматике. Вот, соответственно, выяснилось, что резьба вот на этой шпильке оказалась чуть просажена. Не просажена, ну как сказать, угол, наверное. Здесь конус резьбы, наверное, можно так сказать, чуть пошире, чем на шпильке. Вот шпилька, из которой я делал. И вот резьба тут, если получится. Ну, в принципе, там измерить, наверное, это сложно, но глазом видно, что так сказать, на новой шпильке она поострее резьба. Ну и, соответственно, люфт на ней больше. И так вот в результате работы износа резьбовой втулки тут латунные стоят, мы имеем люфт уже, мама не горюй. То есть практически, сейчас я 0 найду, вот, 0, 2 десятки, 4 десятки, 6 десяток люфт. Это уже слишком много. А на поперечной подаче люфт у меня из 4 соток. 1,6, короче. Вот. Будем устранять люфты. Сначала у меня появилась идея вообще уйти от обычной резьбы и использовать трапециевидную резьбу. То, что используется во всех CNC устройствах, принтерах, ну и вообще во всех станках. Сложность оказалась в том, что основная масса всех таких изделий имеет 8 мм. Все эти валы идут на 8 мм, самый распространенный размер. Это первая проблема.
Вот, мне удалось, ну, и вторая проблема, что с левой резьбой их не бывает. Вот. Так что, в принципе, сюда можно было бы поставить, здесь правая резьба, а на продольной подаче резьба левая. И тут пришлось бы отказаться от привычного направления работы рукояткой. Что, в принципе, терпимо, но когда уже рука набита, это будет вызывать несогласованность мозгов и рук. Но зато здесь более плотная посадка гаек, хотя в принципе все равно люфт на них присутствует. Так, сейчас мы крупным планом возьмем люфт. Вот он, люфт виден. Люфт. Вот он, люфт виден. Это технологически, видимо, неустранимо, ну или устранимо на более дорогих изделиях, а нам более дорогие не нужны. И тут я на Алишке увидел идею без люфтовых гаек. Суть их состоит в том, так, ну вот сейчас картинку, на картинке будет понятно. Гайка состоит из двух частей. На одной сделан вырез, на другой сделан выступ. Соответственно, они входят в зацепление и имеют друг относительно друга по оси. У них вращения нет, у них только движение может быть вот такое. И тут стоит пружина, которая их раздвигает, прижимая к разным сторонам резьбы. В результате получается плотная посадка, и вал уже ходит без зазоров. Вот это латунная втулка. В принципе, выточить ось и загнать сюда, вот 5-миллиметровая, обточить посадочное место. Я тут даже какую-то... Вот уже под квадрат ее разметил. Обточить, сюда вставить, запрессовать. И будет работать. А вторую просто стачиваем также на квадрат. И она у нас имеет здесь ход, но и не имеет свободы вращения. Соответственно, у нас получается та же конструкция, ну и между ними пружина. Получается та же конструкция, не имеющая свободы вращения относительно друг друга, имеющая продольную свободу. Пружина их раздвигает и уплотняет посадку на оси. Возможный вариант, но требует раскурочить эту втулку, токарные там и фрезерные или точильные работы. А потом мне пришла идея гораздо более простая. Мы оставляем эту резьбу, просто ставим сюда, обтачиваем гайку М6, вставляем сюда, вот таким образом находим пружинку под диаметр 6 миллиметров, вставили, вкрутили и через заднее отверстие задаем
натяжение пружины. Соответственно, насколько мы пружину натянем, с такой силой края гаек будут прижиматься к стенкам резьбы. Так, побольше, для наглядности. Так, вот мы затянули. Вот, тут я гайку чуть просадил, так сказать, первый опыт. То есть люфт тут имеется. Но было у нас сколько там? 1,6, 4, 8, 12, 16. Было 16 соток. Вот прям теперь. Вот теперь у нас 2 сотки. И это из-за того, что гайка просажена. Так, чем бы ее? Просто найду тоненькую пластиночку. Если сделать четко там 8,9, 8,85, то люфта не будет и совсем. Воткнуть. То есть вообще, вот я вставил пластиночку, люфт отсутствует от слова совсем. В общем, все зависит от точности изготовления вот этой гайки. Чем плотнее она будет там сидеть, тем меньше будет люфт. Все просто. А теперь крупным планом. Ну, четверть сотки, наверное. Деление 4 сотки. Или половину сотки. Ну, в общем, в сравнении с тем, что было, это достижение. И в результате этих несложных работ люфт уходит практически в ноль. А было 16 соток. Был такой люфт, стал вот такой.